кормовая свекла сходит. И пришлось сетку снять и проложить досточками от котов. А досточки я сняла кое-где в луке. Не знаю, накопает. Но сейчас он прошел деловой, мимо прошел. А столовая свекла вроде тоже вот маленькая. Тоже стала всходить. Ой, где? Вон там вроде она. Трава очень быстро растет. Столовая у меня постарше семена, а кормовой я в прошлом году покупала. Вчера капусту хотели посадить. Она у меня была закрыта сеткой, и одна сетка упала на капусту. Поломала некоторые капустины. Хочу, чтобы они теперь срослись. У меня и так ее мало, да еще поломала. Пусть недельку еще посидит. Так, эту сетку пока сейчас я ее унесу. Если будет копать, то опять накрою. Пока я ее сворачивать не буду. Положу вот здесь. Пусть полежит. Это кот, кошка. Все перецарапают. У нас сегодня было 7 градусов всего. А на завтра 4 стоит. Но, наверное, надо некоторые тыквы с кабачками, которые зайдут под ведра, укрыть хотя бы ведрами. Иначе они говорят 4, а может быть и минус 4. Что-то у меня аквилегия в этом году мало цветочков дала. Может быть, она еще не вся, она вроде как лезет еще. Не вся сразу, может быть, попозже. Черешня опять, наверное, пустоцветных цветов отцвела, и ничего не видно. Никакой завязи. А что завяжет, то сбрасывает. Желтые тюльпаны такие миленькие. Сегодня ветер северный, холоднючий, хотя и солнышко. Но все равно вынесла я малипусик своих. Дала им немножко рыбы подлещика. Что, уже съели? Да вы, наверное, раскидали. Конечно. Конечно. Ищите теперь в траве. Вы, наверное, раскидали. Вон куски валяются везде. Что это? Чирик. Что это за дело? Выискивайте теперь. Да. Вон валяется рыба. Я и то вижу. Что такое? Что ты там нашел? Что-то там такое хорошее нашел. Чик-чик-чик. Чики-чики. Да, чики-чики. Сдувает вам отсюда, да? Вот кусочки рыбы раскинуты. Ничего, соберете. Этим тоже рыбу давала. Выклевали сверху. Травка лежит им. Косим и вот так вот в
складываем в сетку. Скоро у них калина зацветет. Так, посмотрим старшее поколение. Я им тоже рыбы. Сейчас мы сверху посмотрим на них. Тоже выклевали рыбу. Ага. Молодцы. Песочки копыхаются. Вам жарко, типочки? Типочки мои. Хотел вишневые деревья побрызгать от насекомых. Но весь вечер и ночь шли дожди. Вот она, зависть, завязывается, а потом отпадает. Если бы не было опыления, она бы не завязалась, я думаю. Она же завязывается и отпадает. Поэтому я думаю на насекомых. Один раз уже брызгал муж, еще раз побрызгаем. Сирень цветет. Вот это низкая кустарниковая, а это деревцем. Но она уже выше особенно не будет. Да, я у нее верхние еще себе в букет срезаю. В этом году хорошо цветет. В прошлом году отдыхала. Совсем немножко было. Вот это декоративный лук набирает бутоны. И люпин набирает бутоны. Вот здесь декоративный лук. Иду. Ой, не упасть бы. Сливу тоже надо брызгать. Завязи тоже есть. Клематисом колышки ставила. Вон. Я ж тебя направляла. Я ж тебя направляла, милый. Давай. Не хочешь? Не хочешь? А если вот так? Может, зацепишься? Картошку вот эту 2 раза уже окучивал муж раннюю. И сегодня он окучивал, там зашла. А здесь кошка копала. Вон где раскопано все. Коты садят. О, все раскопано. А кошка здесь вот копала. А там соседские кошки копают. Да и наш кот тоже.
В углу огурчик зацвел. Ой, и помидорчик зацвел. В самом-самом углу. Я туда не пойду. Шагать не хочется. Через пороги. Покосили вчера, ну немножко. Здесь вот покосили. Сюда покосили. Мне надо теперь здесь как-то траву выдергивать в цветах. Это же какой кошмар. Пыреем все заросло. А здесь надо осторожно. Розы. Анютины глазки хорошо цветут. С прошлогодней я рассады высаживала. Они перезимовали и цветут. И вот так вот вдоль дома сирень. Это на углу лен голубыми цветочками будет цвести. У него цветы до обеда. Зацветает рано утром, до обеда. И все, следующий потом. В эту емкость земли прошу у мужа привезти откуда-нибудь. Хочу все-таки посадить 3 помидора. Вон у меня сидят. Перец-то уже не буду. 3 помидора посажу. Резуха продолжает цвести. Вынесла вчера из дома еще у меня на черенкованы, которые принялись герани. Поставила их в корыто, чтобы они не летали. И каждый горшочек стоит в плошке в своей. Поливать буду. Начинают зацветать флоксы растопыренные. Но они только где солнышко побольше. Уже некоторые, что опали, мы обламываем семена. Не оставляем семена. Все обламываем. А вот что я подсевала несколько дней назад. У меня же капусты мало, вот подсевала. Вот видите, взошла один рядок, а второй рядок не вижу. Ну, мне хватит, в принципе, если кошки не взборонят. Земляника крупноплодная. Только-только вот один цветок вижу. А так она только еще выпускает свои бутоны. А, вот еще цветок. Тоже надо. Разок побрызгали от долгоносика, да. Но вот листья не сожрали. Надо теперь еще, как начинается цветение, когда выпустят они свои цветоносы, еще раз надо брызгать. Ранний пион окрашивается уже. Скоро зацветут. У Элси цветет. У нас у соседей такие деревья, дубы. Полно у них по периметру дубов. Березы такие огромные. Рябина тоже он у них.